Вижна жінка з багатим внутрішнім світом, заслужена художниця України та член Національної спілки художників України, завідуюча кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, Тетяна Касьян, надзвичайно багатогранна особистість. Майстриня залюбки відкрила нам двері не лише своєї майстерні, де створюються та зберігаються її найкращі роботи, а й свою ніжну філорусу. Лисовську душу. Вже багато років талановита художниця працює в техніці батику, займається мистецтвом розпису на шовку. Цей матеріал надає безмежні можливості для змішування кольорів і візуальних ефектів. А його блиск робить кожну роботу по-справжньому живою. Мисткиня розповіла, що до прекрасного у неї був потяг ще з юних років, і вона вдячна батькам за те, що дозволили їй займатися творчістю. Я помню, в детстве работала и карандашами, и когда родители купили акварельные краски, то было все изрисовано, и альбомы, и обои. И родители горделиво рассказывали и показывали это соседям. Тетяна мріяла стати художницею та вступити до Московського текстильного інституту імені Косигіна. Саме там вона хотіла здобувати освіту. Однак виявилося, це не так вже й просто. Адже на одне місце було аж 28 претендентів. Тож два роки пропрацювавши у цьому виші лаборанткою. На третій рік вона таки вступила на перший курс інституту на факультет прикладного мистецтва та здобула спеціальність художника-технолога. Свою життя я хотіла зв'язати з текстилем. Ну і закінчувала е, спеціальність по жакардовим тканям, але мечтала о розписі. И когда я вот училась на специальности, после второго курса э, должна, э, должны были быть, э, о, как это называется, ну, как курсы по изучению батика. И вот я заканчиваю второй курс, и эти курсы отменяют. Отримавши освіту, художниця переїздить до України. Говорить, що сподівалася жити в Києві. Однак за щасливих обставин долі опинилася в Черкасах. Саме це місто стало для неї рідним. Саме тут вона відкрила свої найсвітліші таланти. Я люблю Черкаси, я вже здесь багато років, з 81-го року років. все, что я получила в России, в Москве, я здесь реализую. И у меня здесь и второй ребенок родился, и очень много друзей. И, собственно, все, чего я достигла, это здесь. Свою трудову діяльність мисткиня розпочала на Черкаському шовковому комбінаті, де працювала художником з розпису тканин. Саме тут у неї виникло непереборне бажання займатися батиком. Однак спочатку у художниці зовсім не було вільного часу на реалізацію своєї мрії. Коли я родила второго рібінка, я пішла в декретний відпуск, і от дочка мені дозволила. заниматься батиком. Первый мальчик, и я думала, что она будет также беспокойна, и все время я буду посвящать ей, а она мне дала возможность работать. Я очень благодарна за это, потому что вот с рождением родился второй ребенок, дочка, и родилось вот мои, родились мои первые шаги в этом, в этом деле. Теми, які художниця висвітлює на своїх полотнах, постійно змінюються. В них і кохання, і пристрасть, і релігія, і природа. Щоб зрозуміти її картини, в них можна вдивлятися годинами. Кожен год рік свого творчества етапи, скоріше були для мене задачами, откровеннями, коли рождались різні теми. В которых я работала, и в которых мне было интересно, для самопознания, для познания мира и для передачи его на ткани. Я очень люблю природу, это первое. Я очень люблю философию и все, что касается с философией человека вообще. И одно время я была очень увлечена египетской темой, как э, предтечи христианства и нашла очень много общего и э, исходного в этих религиях. И это меня подтолкнуло на изучение других э, видов религии. И я тогда поняла, что на Земле все единое, все целое. Религии говорят на разных языках, но одним языком ⁇ любви. Для разных народов, разных, разным языком, понятным для этого народа. Но говорят об одном и том же. И очень много сходного. Но в христианстве и в египетской философии это... И три единства, и наличие рая, и ада, и очень похожие символы, как крест и анг, которые символизируют и обозначают единство земного и небесного, и человек, он находится посредине, между небом и землей, собственно. И непорочное зачатие и там, и там есть, что имеет сакральный смысл. Скоріше, а не фізичний». Тетяні Касьян завжди було що сказати людям. Тож, ще працюючи на шовковому комбінаті, вона влаштовувала персональні виставки своїх робіт. Полотна талановитої майстрині експонувалися в багатьох містах, зокрема, в Черкасах, Києві. Кам'янці, Чигирині, Одесі, Каневі, а також у Сполучених Штатах Америки та Німеччині. Її твори знаходяться в приватних колекціях України, Німеччини, Франції, США та інших країн. Та серед усіх виставок є такі, які особливо сподобалися самі художниці. А от якщо із тих виставок, котрі мені були дуже дороги і, ну як. трепетно, что ли. Это, конечно, в Киево-Печерской лавре я два раза выставлялась. там сама атмосфера, что ли, аура очень э, приятная для э, понимания вообще жизни. Серед выставок, які найбільше запам'яталися, майстриня называет выставку в Сполучених Штатах Америки – штате Айова. У цій країні жінка по-іншому побачила наш світ. Там я э, поняла, насколько не только наша земля богата, но наши художники, наши дети имеют такой творческий потенциал богатый, что его нельзя сравнить с, допустим, Америкой, несмотря на то, что там высокая технология, в отличие от с тем, что у нас, если вы нас соедините, то и другое получилось бы очень хорошо. Сьогодні художниця працює над дуже красивою та глибокою роботою, яку назвала тригідність. Створюючи полотно, художниця використовувала змішану техніку розпису тканини. Тут присутні холодний та гарячий батик, а також вільний розпис. Холодний батик найпростіша, безпечна і популярна техніка. Полягає в тому, що по контуру малюнка наноситься резервуючий склад, який запобігає розтіканню фарб. Після висихання контуру малюнок розписується фарбами для батику. Гарячий батик виконується за допомогою чантингу, спеціального пристрою для нанесення воску чи парафіну. Нагрітий розплавлений парафін наноситься на тканину. А після того, як він затвердіє, тканину покривають фарбою для батику. Залежно від ідеї, етапи з нанесенням парафіну відбуваються декілька разів. Вильный же роспис выполняется без резервуючого складу анилиновыми фарбами. Вот этим парафином горячим я закрепляю те места, которые были уже э, для меня определены, а потом, когда эти места закреплены парафином, я дальше работаю э, цветом. Но здесь сложная техника, поэтому здесь и свободный роспись, поэтому сложно. Э, а как вы его потом снимаете? Через бумаги и горячим утюгом. Вниз подкладываю несколько слоев бумаги, потом кладу работу, потом сверху слой бумаги. И утюгом горячим я выглаживаю до тех пор, пока парафин полностью не, впитает, не впитается в бумаги. И тогда уже работа очищено от лишнего парафина, там небольшой слой остается, который закрепляет краситель для интерьерных вещей, этого достаточно для закрепления. И таким образом работа готова к оформлению. Здесь вот три музы, три феи, три ангела, которые составляют композицию. Работа почти закончена. Она покрыта парафином, который является предпоследним этапом. То есть, следующий этап это снять парафин и работу оформить. Батик такая сложная техника, и в ней нельзя ничего исправить. То есть, вот когда уже сделала работу, либо ее оформляешь в рамку, либо выбрасываешь, потому что невозможно ничего исправить. А этапы работы. Сама работа, она не так сложна. Просто здесь нужен навык, знания технические. А если художнику нечего сказать, то вот именно с этого и начинается, когда тебя переполняет то, что чем ты можешь поделиться с миром, ну прежде всего с собой, потому что это откровение всегда, ну как сакральное про то, что тебя волнует внутри и когда это уже сформулировано и э, родился образ того, что ты хочешь сказать, потому что это же не логическая последовательность, а образ, который передается за счет э, формы, цвета э, и того, что даже можно, э, наверное, и толком невозможно объяснить. И тогда э, продумывается, как эту работу сделать, потому что в батике существуют три техники холодный батик, горячий и свободная роспись. Мне больше всего нравится использовать все эти три техники, потому что тогда можно а, макс, максимально выразить то, что я хочу выразить. Потому что каждая техника имеет свои а, плюсы и свои ограничения. А объединение этих трех дает вот тот а, колоссальный широкий спектр возможностей, а, при выражении своей идеи. Для таких складных и та насыщенных тканин, как триєдність, художница обовязково делает эскиз олівцем. так ей легче працювати далі. И когда я рисую карандашом, я полностью представляю, как это будет в цвете. И когда работаю уже на самой ткани, то… Вот натуральный шелк, он удивительный сам по себе, живой, потому что он соткан живыми творениями шелкопрядом, да, и эта ниточка, она дышит, она имеет свою, свой характер, что ли, который зависит и от тех шелкопрядов, которые были в том регионе, и от погоды, и от тутовых деревьев. Да, и эта ткань, которая создана, имеет свой характер, и она предлагает мне всегда свои возможности. И я свои возможности как бы сопрягаю ее. И вот когда находится этот тандем, что ли, случается работа. Тетяна Касьян залюбки показала нам свої найкращі роботи одна з її улюблених Монада. Це слово жінка почула незадовго до того, як приступила до створення картини. І хоча тоді вона не знала його значення, воно її зачепило. Словаря під рукою не було, і я спросила, що ж це таке в пространство. І мені приснився сон. Я услышала це слово і. А... из точки стало приближаться ко мне лицо, лик, ближе-ближе-ближе, и потом этот лик взял и вот так вот раздвоился. Для меня это было потрясающе. Я, конечно, на следующий день пошла и это все зарисовала и в нескольких вариантах, в нескольких э, колоритах, потому что для меня это было откровение. Потом э, ко мне пришла и литература, где я стала понимать, что же это такое монада. Единство моноди, двоих. И э, эта работа стала, наверное, красной линией по, моей, по моему творчеству, для моего творчества и вообще для понимания и осмысления своей жизни. Потому что единство двоих, оно относится ко всему, абсолютно, что нас окружает. Как э, к самому человеку, в котором есть и мужское, и женское как э, плюс и минус, так и в семье, когда есть женщины и мужчины, которые взаимодействуют друг с другом. Это можно отнести вообще ко всей жизни, где есть э, ночь и день, да, лето, зима, где есть э, добро и зло, где есть рай и ад. Это дуальность, та дуальность, которая составляет единство жизни. И когда мы не судим и не говорим, что это хорошо, а это плохо, а относимся это как к процессу жизни, как к процессу эволюции, который только за счет этого двигает нашей истории и в целом эволюцией, тогда мы примем жизнь такую, какая она есть во всех ее аспектах. Привертає увагу картина философского змісту, де зображені протилежності день та ніч, життя та смерть. Человек, который плывет в ладье под глазом э, э, Бога Гора, является вот тем, э, той капелькой или той точкой, которая идет между жизнью и смертью, между э, земным и небесным. И uh, держат они в руках uh, анг, который в христианстве похож очень на крест, который обозначает uh, женское и мужское и духовное и земное или небесное и земное. А ось картина, картина, мы едни с двух начал. Там uh, изображен человек или Будда, который является, которым является в принципе это каждый человек только не всегда он доходит до этого состояния, но как потенциал это так, и Будда, и Христос передавали нам знания, и если мы ими воспользуемся, то и перейдем к этому. У талантливой художницы много картин, на которых мы видим абстракцию. Вот одна из первых. Это как два мира, которые... Через которые можно через один мир можно просматривать другой мир и все миры в принципе переплетаются просто мы э, можем видеть иногда ну как бы один слой а на самом деле там очень много Тетяна Касьян органічно поєднує живопис із поезією. З 90-х років минулого століття вона пише вірші. Звичайно, перші доробки були не дуже досконалими. Та завдяки друзям, які допомогли Тетяні освоїти писемну справу, її віршами можна зачитуватися з насолодою. На сьогоднішній день світ побачили вже дві збірки поезій: лісту бумаги довіряю душу та Я творю і я тваріння. Мне просто стали приходить какие-то строчки, мне стало интересно их записывать. Потом я смотрю, они складываются в какие-то четверостишья. Не всегда это было, особенно первые, ну, вот как любитель художник, да, когда он рисует и восторгается то, что он делает. Точно так же мои стихи первые были. Несколько неуклюжие, несколько непрофессиональные, но я получала удовольствие от соприкосновений вот с этой Ручки, лилась через Деякі вірші жінки, написані декілька років тому, вкрай актуальні і нині у непростий час для нашої країни. Письменниця немов би, звертається до сьогоднішньої влади і всього українського народу. мира подлунного, изощряясь законом немыслимо, сатанизм отточенно счествуя, в погрязли неистовом. Церковь стала трибуной политики, золотому тельцу везде молятся, на альянсе царей и духовников миражи и иллюзии строятся, агонируют в пафосе старое. И в последних конвульсиях подлости властелины гнетутся племенников в унижении, страхе, покорности. Воцарится порядок из хаоса. Было так до потопа и ранее. Помогите, великие зодчие, парусами лавировать в плавании. Заслуговує на увагу еще одна поезія майстрині. Земля в предчувствии дрожала, Горящей лавою рычала, о, как она предупреждала людей, что лоном порождала. Предчувствием она дышала, трясла пластами, грязь сжигала, и стон глубокий издавала из недр глубинного начала планета. Организм живой и пуповиную одной, едино сплетенной с землей, народы с матерью родной, израненной до крови нами. Людьми бездушными руками, забывших, кто мы есть с годами, летящих в бездну, в прорву, к драме. Прозреем ли? Еще не поздно. Еще есть шанс, еще возможно. Зачаровывая молодычностью и пронизливым словом, любовная лирика поэтеса. Я тебя никому не отдам. Разве только хорошим друзьям? Ураганным холодным ветрам, листопадом, дождям и снегам. Никому я тебя не отдам, разве каплю заклятым врагам, добрым утренним солнцем лучам, летним дням и осенним ночам. Никому никогда не отдам, может, только душистым цветам, где в милю разнотравия храм дарит истину вечную нам. Но я – это дождь, снегопад или ветер, я – это луч и цветок в лунном свете, я – это пыль небесных орбит, я – это солнце, надир и зенит, я – звездопад осенней поры, я – родничок из сталой воды, я – зеркало вижу, не я в нем, а ты, мы в отражении, как боги равны, Ти, это я, смешались во всьому. Просто ми всі. Галактический дом. Не можна не згадати про ще одну сферу діяльності талановитої особистості Тетяни Касьян. На початку 2000-х років вона зрозуміла, що їй необхідно ділитися своїми знаннями та уміннями. Тож розпочала викладацьку діяльність. Наразі вона працює завідуючою кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Тетяна Касьян стала автором низки наукових робіт та навчально-методичних посібників, зокрема, з методики викладання академічного живопису у підготовці майбутніх художників, особливо батика як виду декоративно-прикладного мистецтва. Художнього розпису. Тканини в техніці Батик в історичному, технологічному та творчому аспектах, порівняльного аналізу писанкарства і Батика в історичному і технологічному аспектах. Впливу мистецтва на людину. Перше время, коли я сама очень много училась, потому що. Как таковую технику я не, не проходила в институте, и мне приходилось обучаться самой. И поэтому очень много таких находок, которые характерны только моему творчеству. А приходит время, когда тот наработанный материал который, в общем-то, уже годами складируется, да, он, если его не отдаешь, он начинает просто мешать. И, э, вот, и у меня тоже так же пришло время, когда, когда я начала это вот как-то постепенно, вначале в одном вузе меня пригласили, потом меня пригласили э, в Черкасский национальный университет на кафедру образовательного мастерства Милинда Ивановна Настась. І я до сих пор там роботу. Тетяна Касьян багатогранна особистість із надзвичайно тонким і гармонійним внутрішнім світом. А її світлі картини промовляють до кожного, хто їх торкнеться поглядом. І хоча сьогодні художниця більше уваги приділяє саме викладацькій діяльності в університеті, ми з нетерпінням чекаємо від неї нових захоплюючих картин у чарівному і незвичайному стилі батику.